Зеленскому продлили полномочия, Маска лишают гражданства, а Путин урезает военный бюджет Соединенных Штатов. Обо всем этом расскажу подробнее в эфире «Нехта». Самые важные и интересные новости. Тревожный прогноз для Украины. Сколько продержатся силы обороны без помощи США? Дональд Трамп снова шокирует. Отношение к президенту Франции может разрушить отношения между странами. Громкое заявление президента Польши. Будет ли конфликт с Германией? Спасибо, что смотрите, спасибо за доверие. Не забывайте ставить лайки, не забывайте оставлять комментарии и не забывайте подписываться на каналы. Все это очень несложно. Поехали. Макрон поехал убеждать Трампа, а в итоге почти совсем согласился. Встреча в Белом доме прошла довольно странно. Количество резонансных заявлений уже не удивляет. Но во время визита французский президент был усажен на край стола, в то время как Трамп восседал в центре. Daily Express отмечает, что Макрон выглядел нелепо и явно неуютно. Кроме того, Трамп не встретил Макрона по прибытии, что добавило унижения французскому президенту. Целью визита было донести позицию Европы по Украине и смягчить отношение Трампа к Киеву. Европа одалживает деньги Украине, они получат свои деньги обратно. Нет, на самом деле, если быть откровенным, мы заплатили 60% от общего объема усилий, и это были кредиты, гарантии, гранты, и мы предоставили реальные деньги, если говорить на чистоту. У нас есть 230 миллиардов замороженных активов в Европе, российских активов, но они не являются обеспечением кредита, потому что они не принадлежат нам, поэтому они заморожены. Если вы в это верите, я не против, но они получают свои деньги обратно, а мы нет. А теперь получим, но я не против. Интересно, что премьер-министр Великобритании Кир Стармер и глава внешнеполитической службы ЕС Кая Каллас тоже направляются в США, хотя их визит может быть испорчен негативным отношением Илона Маска к Стармеру. Украина станет членом ЕС до 2030 года, но при одном условии, и его огласила глава Еврокомиссии. Если Киев продолжит проводить реформы с текущей скоростью и качеством, то может вместе с Молдовой и Западными Балканами рассчитывать на приглашение в Союз. Это заявление прозвучало на встрече в Киеве с участием президента Украины Владимира Зеленского и другими мировыми лидерами. Я очень ценю политическую волю, которая есть. Я бы даже сказала, что процесс, основанный на заслугах Украины, если он будет продолжаться с такой же скоростью и качеством, то, возможно, это произойдет раньше 2030 года. Так что большое спасибо за импульс. И давайте упорно работать со всех сторон, чтобы сохранить этот импульс. Для принятия новых членов ЕС необходимо провести бюджетные, логистические и институциональные реформы, чтобы обеспечить эффективное функционирование расширенного союза. Без помощи США Украина может продолжать боевые действия в нынешнем темпе до лета, пишет The Wall Street Journal. По данным издания, без военной поддержки США Киев сможет вести боевые действия только полгода. После этого возможен дефицит боеприпасов и утрата доступа к современным видам вооружения. Хотя Европа стремится восполнить этот пробел, некоторые американские системы ПВО и дальнобойная артиллерия остаются незаменимыми. Главы МИД обсудили сегодня дополнительный пакет военной помощи для Украины, пока не договорились о сумме. Вопрос передадут лидерам ЕС на следующей неделе. Минимальная планка 20 миллиардов евро, но сумма может вырасти до 30 миллиардов. С начала полномасштабного вторжения США предоставили Украине около 70 миллиардов долларов военной помощи, что превышает вклад всех других западных союзников вместе взятых. Поговорили об этом с военным экспертом Павлом Нарожным. Все производство Европы оценивается примерно в 1,5 миллиона снарядов калибра 155 миллиметров. Но не все из этих 1,5 миллиона снарядов пойдут Украине, пойдут и другим заказчикам. А Украине нужно на текущий момент иметь возможность стрелять, делать порядка 15-20 тысяч выстрелов артиллерийских в сутки. 15-20 тысяч, это речь идет про 3-5 миллионов снарядов, которые нам нужны в год. И такое количество нам могут обеспечить только все страны, все наши союзники вместе взяты, а не отдельные такие, не отдельные страны.
Россия сокращает затраты на войну. Путин поддержал идею о сокращении на 50% военных расходов, которую ранее озвучивал Трамп. Владимир Путин неожиданно согласился с Дональдом Трампом сократить все военные расходы в России и США наполовину, пригласив Китай к этому присоединиться. Путин заявил, что считает эту идею хорошей и готов к обсуждению. Мы не против. Мне кажется, что идея хорошая. Соединенные Штаты сократили бы на 50%, и мы сократили бы на 50%. Ну а Китайская Народная Республика потом бы присоединилась, если захочет. Мы считаем, что предложение хорошее, и мы готовы к дискуссиям на этот счет. А вы верите ему? Стоит ли доверять россиянам, когда они говорят, что не собираются ничего захватывать или собираются уменьшать бюджет военный? Пишите в комментарии обязательно ваши мысли по этому поводу, это важно и интересно узнать. Президент Польши Анджей Дуда сделал громкое заявление. Варшава готова разместить на своей территории все американские войска, которые сейчас находятся в Германии. Это предложение прозвучало на фоне опасений, что США могут сократить свое военное присутствие в Европе. Мы были бы очень рады забрать их вместе со всеми американскими войсками, которые находятся в Германии. Добро пожаловать! Вас удивляют эти слова? Если Германия не хочет американских войск, не хочет партнерства с США, мы очень рады принять партнерство с Соединенными Штатами. Ранее президент США Дональд Трамп заверил, что не собирается выводить американский контингент из европейских стран и подчеркнул, что его никто об этом не просил. Новая атака на российскую инфраструктуру. Рязанский нефтеперерабатывающий завод приостановил работу после удара украинских беспилотников. По данным Reuters, возгорание произошло на главной установке перегонки нефти, что привело к полной остановке переработки. Ранее в феврале завод уже приостанавливал деятельность из-за подобных атак, и говорят, конечно, что он будет подчинен в ближайшие недели, но это если новые дроны его не посетят. Европа на грани ядерного перевооружения. Франция рассматривает возможность размещения своих ядерных сил в Германии, если США решат вывести войска из Европы. По данным The Telegraph, французские ВВС готовы перебросить самолеты с ядерным оружием, чтобы послать мощный сигнал Путину. Ранее, скорее всего, будущий канцлер Фридрих Мерц призвал усилить европейскую ядерную защиту без опоры на США. Как можно это сделать и возможен ли такой процесс в принципе? Спросили об этом у военного аналитика Павла Нарожного. Сейчас в Германии находится американское ядерное оружие. Это ядерное оружие является средством сдерживания, в первую очередь, страны-террориста России. Если будет такая ситуация, что США сейчас довольно интересно говорят о своем сотрудничестве с Россией, если США уберут свое оружие ядерное, которое сейчас находится в Германии, вывезут его назад в США, у Германии своего, насколько я помню, собственного ядерного оружия нет, то речь идет о том, что Франция, которая есть и ядерные подводные лодки, и ракеты баллистические, межконтинентальные, которые есть носителями этих ядерного оружия, и ядерные бомбы, ядерные ракеты, носителями которых есть самолеты, они могут это все дело переместить в Германию для того, чтобы продолжить сдерживание России. Верховная Рада Украины со второй попытки приняла постановление о поддержке демократии в условиях агрессии Российской Федерации. Так оно называется. Она должна подтвердить легитимность президента Владимира Зеленского и невозможность проведения выборов во время военного положения. Документ поддержали 268 депутатов. В постановлении подчеркивается, что Зеленский был избран на свободных и демократических выборах, а его полномочия не ставятся под сомнение украинским народом и парламентом. Рада также заявила, что выборы президента состоятся после достижения всеобъемлющего и устойчивого мира. В Великобритании думают над тем, чтобы вернуть Россию в Большую Семерку, и считают это предметом для обсуждения. Заместитель главы британского МВД Дэн Джарвис заявил, что вопрос возвращения России в G7 может быть рассмотрен только после окончания конфликта в Украине и будет обсуждаться с союзниками. Наша позиция остается неизменной. Пока российские войска находятся в Украине, возвращение в G7 невозможно.
Напомню, Россия была исключена из «Большой восьмерки», после этого она стала «Большой семеркой», в 2014 году после попытки аннексии Крыма. Дональд Трамп ранее утверждал, что исключение России было ошибкой, и ее возвращение соответствует интересам всех участников. Но министр иностранных дел Германии тогда, Анна-Лена Бербок, заявляла, что полноценное сотрудничество с Россией в текущих условиях невозможно. Секретные переговоры продолжаются. Делегации РФ и США начали вторую встречу в Саудовской Аравии. Они продолжат диалог, начатый 18 февраля. Состав участников и подробности встречи не разглашаются, но известно из заявлений Дмитрия Пескова только то, что коммуникация ведется по линии Министерств внутренних дел. В целом в РФ оценивают прогресс позитивно, что не может не беспокоить. Американцам нужны редкоземельные металлы. У нас их много. Мы имеем свои планы по разработке стратегических ресурсов. Но здесь открываются достаточно широкие перспективы для сотрудничества. Об этом президент вчера говорил на совещании как раз по РЗМ. Поэтому перспективы есть, возможности есть. Маску вернули российскую методичку по истории. Говорит, Канада, такой страны не существует. Так миллиардер прокомментировал петицию о лишении его канадского гражданства в своей соцсети X. Не было же никакой Украины. Под этой петицией собрали 180 тысяч подписей, уже даже больше. Обвиняют Они Маска в том, что тот пользуется властью и полномочиями для влияния на выборы в Канаде. Петиция будет представлена в Палате общин 20 июня. Спасибо, что смотрите, спасибо за доверие. Не забывайте про лайки и комментарии, не забывайте подписываться на канал и про кнопочку «Супер спасибо» тоже не забывайте. На этом у меня все. До встречи и хороших вам новостей.